На дворе уже вовсю осень, 20 октября. Довольно-таки холодно. Довольно-таки холодно, но я начинаю открывать сезон холодных ночевок в походе. Буду ходить, ездить в лес со своей печкой палаточной. Чё, как суп? Вкусный. На меня мотылек прилетел. Вот эта приправа, тимьян, мне показалось немножко с таким эффектом, ну не острый, а какой-то как мятный, что ли.
Очень красивый закат. Жаль, что из моих окон его не видно. Я в данном случае могу наблюдать лишь на стене соседнего дома. За целый день это единственные лучи солнца. Ну, костер догорает, уже почти догорел. На улице начинает темнеть, минут 20 до заката. Ну вот. Такой вот уютный костер у меня. Сейчас мне предстоит обратная дорога. Ну, по темноте, скорее всего, самый такой трудный участок — это через поле. Там перепахали, поэтому уже нету тропинки, которая была раньше. У меня еле высушил ботинки на костре. По грязи через поле придется сейчас пробираться. Там много времени потрачу. Поэтому хочу еще до темна оказаться на поле, чтобы хотя бы в сумерках его преодолеть. Ну а дальше там уже все просто будет. До города 20 километров. Более-менее по асфальту. По велодорожкам. Вот. Такое классное место. Я его оставил. Поставил метку. Сейчас поближе к костру сяду. Поставил метку себе на карте этого места. Так уютно довольно-таки, такая поляночка. Вот. Приехать сюда с ночевкой. У меня печка, а палаточная. Хочу как-нибудь приехать с печкой. Вот. Так что так вот. Друзья, наверное, не буду уже включать видео, поэтому буду прощаться, потому что уже сейчас темнеет и будет не до видео. Вот. Все. Всем спасибо, кто смотрел. Ставьте лайки, если понравилось. Подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока. Вот через это поле я только что пробирался. Фух, аж вспотел. Велосипед просто тупо на себе нес. Потому что нереально вот по таким штукам ехать. Все спахано. Благо получилось преодолеть поле еще засветло. Вернее, затемно. Фух, не по темноте, это такой самый сложный участок. Сзади меня вот красивых два дерева, не знаю, как они передаются. Я на себя уже напялил фонарь. Поле преодолел, все, сейчас начнется асфальт. Ну, еще не асфальт, потом еще раз не асфальт. В общем, до дома мне часа 2-1,5, если быстро ехать. Вот, все, теперь уж точно всем пока.